Ты же знаешь, да, куда я целюсь. Примешь ударчик. Не промахнись. Чихару, целься хорошо и прямо. Выбивать глаза нелегко. Я сам насажу глаза на твои 2 пальца. Покашка. Позже Чихару Шиба рассказал, что произошло. Он говорил, что не собирался выкалывать глаза Баки. Он собирался сжать руку в кулак перед ударом. По факту, ему на это просто не хватило времени. Назвать это стоит рывок таракана.